понимаете, что это не дорога? И что? И что? Я не всегда паркую здесь. Нет, вы, конечно, большой молодец, но, к сожалению, вам придется поехать назад. Вы извините. Назад, конечно, пожалуйста. Вот мне там припарковаться, а за ребенком в школу приехал. Вот, пожалуйста, здесь можно припарковаться. Да что вы говорите? Ну? Это вообще тротуар. Здесь Это ездить тротуар, здесь нельзя. ходят люди, пешеходы. Ребенок также ходит по тротуарам. Вам лучше сдать назад. Я сейчас тебе камеру сломаю. Мужчина, ваш же ребенок здесь же тоже ходит. Ну что вы делаете, а? Что я делал? Мне проехать, припарковаться. Ну вот там уже припарковаться. Пожалуйста, Зачем? где мне идти еще? Там я там выезжать надо. Тогда вот, дорога, и вот там тоже Что выйдете. говорите, блин? Я говорю, там как же есть. Вы кто, гаишники, что ли? Я пешеход. Ира. Вы понимаете, что вы людей сбиваете? Где вы сбиваете? Вы мне лезете на машину. Я понимаете? стою на тротуаре. Дальше не дадим проехать. Сейчас камеру сломать. Что на машину ты лезете? Я стою на Вы тротуаре. соображаете? Где вы Я стоите? стою на тротуаре. Отойди от тротуара, блин. Машина до тротуара. Попробуйте. А вам нечем заняться? А ты что на нас едешь? Переезжаешь дальше. Да есть-то. Тротуар. Девушка, вы давите людей. Вы понимаете, что сейчас давите людей? Нельзя так делать, вы поймите. Субару, да? Вон там еще ловите. Вы понимаете, что вы заехали сейчас на тротуар? По пешеходному переходу. Не, нормально? Мы не уйдем. Да все спешат. Остановитесь, пожалуйста. Ну зачем ну вот так поступать? Ну где ж А зачем давить людей? Вот там есть Что вам парковка. мешает назад проехать? Вот там есть парковка. Вы едете Девушка, по вы тротуару. понимаете, что по Девушка, тротуару... вы дальше будете давить людей, я вам наклею сейчас. Ой. Вы понимаете, что где вы находитесь сейчас? Наклею на лобовое стекло, и вы тогда точно не уедете. То есть вы хотите вот просто, чтобы у вас здесь... Припаркуйтесь, висело- пожалуйста, вот там вот. Женщина, припаркуйтесь вот там, пожалуйста, идите Василий, пешком. ну зачем? Вам проще где-нибудь здесь стать, но не нужно ехать и давить людей, вы поймите. Пустите меня, я уеду. В смысле пустите? Вы поймите, что вы давите людей. Так, ребят. Куда вы едете, женщина? Ну вы поймите. Станьте просто где-нибудь, и не надо давить людей. Просто, понимаете, вы согласитесь, вам бы понравилось, если бы по вашей дороге ходили пешеходы? Нет, ну давайте вот серьезно. Чисто логически рассуждать. Просто назад 50 Ну, метров, и вот там вам парковка. просто выехать, понимаете? Вы просто так выезжаете, и проедьте. все, вы потеряете больше времени. Я уеду, не буду виноват вашу. Нет, Нет, мы вас мы не не дойдем. пропустим по тротуару. Значит, вы не пойдете. Ну стойте тогда здесь сколько хотите, вы потеряете больше времени. Вот мы там часто здесь же в автомобиле ездят, да, у вас? Конечно, часто. Раньше стояли бетонные ограждения, и То есть не давали? потом их сдвинули. Просто очень быстро ездят. Вот из школы вот так насквозь проезжали. Нас тоже объезжать пробку. Ну и около вот здесь налоговая новая. это не вы которая- их вызвали? Нет, это не мы их вызывали, это вот от того, что мы начали рейд свой проводить, как бы они среагировали и приехали. То есть всегда... Нормально, да? То есть И что, они За. прям хамят, вот кого вы останавливаете? Ну, бывает, да, понятно. Спасибо вам. Спасибо. До свидания.